Вот это тоже антиалкогольная песня сейчас. If we add it up, our numbers won't be meager. Tell them, Sergey, we drank a river. And if that vodka weren't made out of sawdust, well, 4 or 5 bottles would not have caught us. Непонятно, что ли? Ну, может быть, это из-за того, что кто-то, может быть, вы пьяные. Пить надо меньше, ребята. Читай по-нашему, мы выпили немного. Не вру, ей-бога. Скажи, Серега. А если водку гнать не из опилок, то чё нам было стёрть 5 бутылок? Вторую пили близ прилавку в закуточке. Но это были еще цветочки. Потом скверу, где детские грибочки. Потом не помню, дошел до точки. Ну еще бы, я пил из горечку, с устатку и не евши. Но я как стекло был, то есть остекленевший. А уж когда коляска подкатила, тогда в нас было 700 нарыло. Мы, правда, третьего насильно затащили. Но тут промашка, тут, конечно, мы чуть-чуть переборщили. Чего говорить? А что очки товарищу разбили, так то портвейном усугубили. Ну, товарищ первый нам сказал, что вы уймитесь, что, ну, берете, он говорит, и как это еще? Вы разойдитесь, вот. Но разойтись, я, кстати, сразу же согласился и разошелся, то есть расходился. Но если я кого ругал, карайте строго. Ну, это вряд ли, я не ругаюсь вообще. Скажи, Серега, а что упал, так то от помутнения? Орал не из горя, от отупения. Теперь дозвольте пару слов без протокола. Чему нас учить, так сказать? Семья и школа? Что жизнь сама таких накажет строго? Правильно? Тут мы согласны. Скажи, Серега. Вот он проснется утром, брат развеет и скажет. Пусть жизнь осудит, да, Серега, пусть жизнь накажет, да, Серега, а вы отпустите, товарищ старшина, вам же легче будет, ну чего возиться, раз жизнь осудит. Вы не глядите, что Сережа все кивает, он соображает, он все понимает, а что молчить, так и это от волнения, от осознания, так сказать, и просветления. Люди, плачут дома деньги, ему же в кинки, а мне же в медведки. Да, все равно, автобусы не ходят, метро закрыто, такси не содят. Приятно все-таки, что нас тут уважают. Гляди, Серега, подвозят, гляди, сажают. Раз будет утренний петух про кукареков, сержант поднимет, то есть как человеков. Нас чуть не с музыкой проводит, как проспимся. Я рубца начал, слышь, Серег, опохмелимся. И все же, брат, труна у нас дорога, эх, бедолага. Ну спи, Серега.